Так, ребят, всем привет! На днях столкнулся с бедой такой. Начали скрипеть колодки передние. Скрипели они на ходу даже очень сильно. Вот, взял сегодня у нас такой спрей интересный. Всего лишь 40 гривен стоит он. Брал я в Газдеталях в магазине. Блин, сейчас открыть бы его. Вот он спрей. Правда, только что эта трубочка маленькая. Неудобно немножко. Шакаем прямо в колодки. Можно и по диску тоже так немного пройтись. В общем, реально, этот спрей классный, он мне помог. Теперь ни скрипа, ничего нету. Тормоза плавненькие, без шелеста. Все в идеале. Спасибо всем за внимание.